还有一种咳嗽就是饭后咳嗽，或者是稍微吃多一点，就是咳嗽的更明显。这种的话就是跟饮食是有直接关系的，就是要保证一定要是饮食清淡，不要吃肉，吃那个牛奶啊，或者是奶制品，奶制品本身就属于寒的。然后还有水果，就是实际上也是甜的嘛，就是甜腻、生冷、油腻，这些糖分特别高的东西，实际上都是不好运化的，这些东西都要少吃，这样的话会那个也会对那个缓解咳嗽也会有很大的帮助，所以这个饮食上也是很重要的，因为我们那个我们的那个五脏都会引起咳嗽的，所以如果是因为吃东西，吃饭后咳嗽的更明显，就一定要在饮食上要注意。Вот еще вот один вид кашля после еды, вот сильнее вот это кашляете, или вот когда много кушаете, это сильно кашляет. Это значит проблема с это питанием. Значит, ну, а такой вот это кашель обязательно нужно уменьшать вот это кушать, поменьше кушать и сами главное легкие кушать. Мясо не надо. Пока вот это кашляется, тогда мясо не кушает. И вот эти соленые, вот это сладкие очень, это все нельзя. Нужно вот это, например, это лапша, вот это и вот каша, вот эти овощи, вот эти горячие, вот эти все легкие это пища принимать и поменьше кушать. Нельзя много кушать. Это тоже нужно, очень важно для этого постоянные кашели, если все время кашляется. Или вот аппетита нету. Когда аппетита нету, тоже надо обращать внимание на кашель, на аппетит. Тоже надо поменьше кушать. 如果是有的人胃口不好，也不要强吃，胃口不好就不吃，饿2顿没关系的。然后也要是慢慢把胃气养起来，然后尽量清淡一点，吃7分饱就好。